Она не скажет прямо «я хочу тебя». Женщина говорит иначе. Глазами. Плечом, которое остается рядом чуть дольше. Вздохом, который становится глубже, когда ты подходишь ближе. Она не приглашает словами. Она создает состояние. Это не про флирт. И не про игру. Это про момент, когда воздух между вами становится плотнее, а время будто замедляется. Ты не услышишь слов, ты почувствуешь, как она чуть ближе, чем нужно, как голос становится мягче, как пауза между фразами становится приглашением. Женщина не скажет «пойдем». Она просто перестанет бояться твоего взгляда. Сегодня я покажу тебе 5 сигналов, которыми женщины говорят «да», еще до того, как осмелятся это признать. И если ты научишься их видеть, тебе больше никогда не придется спрашивать. Это видео не о соблазнении и не о том, как считать сигналы ради выгоды. Это о другом. О внимательности. О зрелом мужчине, который не торопится, не гадает, а чувствует. Ты узнаешь 5 невербальных знаков, по которым женщина показывает, что готова к близости, не играя, а доверяя. Потому что женщина может флиртовать со многими, но позволяет приблизиться только тому, в ком чувствует спокойствие. Подпишись, если хочешь понимать женщин не по словам, а по дыханию, паузам и взгляду. Поставь лайк, если знаешь. Самое сильное — это не прикосновение, а момент до него. И напиши в комментариях, что для тебя говорит больше — ее слова или то, как она вдруг перестает говорить вообще. Сигнал первый. Она начинает играть пространством. Женщина не подходит прямо. Она делает шаг и будто случайно остается ближе. Стоит так, чтобы между вами было не расстояние, а напряжение. Она сокращает дистанцию неосознанно. Проверяет, выдержишь ли ты ее близость. Это не флирт. Это приглашение, замаскированное под случайность. Она может коснуться твоего плеча, смеясь над чем-то. Положить руку туда, где ее не нужно класть, но будто бы по-дружески. Или просто встать ближе, так, чтобы ты чувствовал запах ее кожи. Это не игра, это инстинкт. Женщина всегда проверяет безопасность через тело. Если она чувствует твое спокойствие, если не ощущает давления, она остается рядом дольше. Когда женщина хочет, она приближается. Не словами, пространством. Она может наклониться, взять твой стакан, дотронуться до руки. И будто бы даже не заметить. Но внутри в этот момент все уже сказано. Мужчина, который внимателен, не делает резких движений. Он не переходит черту. Он просто чувствует. И если он спокоен, женщина сама сокращает расстояние снова. Потому что рядом с уверенным мужчиной ей не страшно быть ближе. Женщина говорит пространством. И если она нарушает дистанцию, не потому что хочет внимания, а потому что готова доверить тебе свое дыхание. Сигнал второй. Ее голос становится мягче и медленнее. Женщина может говорить с тобой так же, как со всеми. Но в какой-то момент что-то меняется. Интонации становятся ниже. Фразы короче. Паузы между словами длиннее. Как будто дыхание стало глубже, а язык тяжелее. Это не случайность. Это телесная реакция желания. Когда женщина чувствует влечение, ее голос инстинктивно меняет частоту. Он становится теплее, глубже, мягче. Она может не говорить ничего откровенного. Но каждое слово звучит так, как будто между ними еще что-то невысказанное. Ты можешь заметить, что она начинает произносить твое имя чаще, медленнее, как будто пробует его вкусом. Ты можешь почувствовать, что даже обычная фраза «ты серьезно?» звучит уже иначе, с тенью улыбки, с дыханием, которое чуть сбивается. Она не играет. Она просто перестает контролировать голос. Потому что рядом с тобой ей спокойно. Женщина не станет говорить мягко тому, кому не доверяет. Голос — это первый мост, который она опускает, когда чувствует притяжение. И если ты внимателен, ты поймешь. Ее слова могут быть о чем угодно, но смысл всегда об одном. Она уже разрешила тебе быть ближе. Сигнал третий. Она удерживает взгляд чуть дольше нормы. Женщина может смотреть на всех. Но смотреть в тебя она будет иначе. Не быстро, не случайно. Не просто потому, что слушает. Она задерживает взгляд. Чуть дольше, чем нужно. На долю секунды. Этого достаточно, чтобы почувствовать. Воздух стал плотнее. Она не отводит глаза сразу.
Проверяет, выдержишь ли ты. Проверяет не смелость, а глубину. Мужчина, который может смотреть спокойно, не вторгаясь, не ловя, не оценивая, а просто присутствуя, всегда вызывает желание. Женщина редко ошибается во взгляде. Если она смотрит так, значит, ей интересно, и она разрешает тебе почувствовать это. Иногда она сама не осознает, что делает. Просто не хочет прерывать момент. Потому что этот контакт — это уже интимность без касания. Именно взгляд определяет все. Ни прикосновения, ни слова, ни шутки. Когда женщина хочет мужчину, ее глаза становятся чуть тяжелее, а зрачки — шире. Голос мягче. Мир вокруг будто замедляется. Ты чувствуешь, что она не просто слушает, она чувствует тебя. Не спеши. Не отводи взгляд первым, но и не навязывай его. Просто останься. Пусть она сама отведет глаза первой. Пусть почувствует твое спокойствие. Потому что именно в этот момент женщина понимает. Ты не мальчик, который ловит внимание. Ты мужчина, который умеет держать энергию. Запомни. Взгляд — это первый поцелуй, который происходит без касания. И если она не спешит прервать этот контакт, она уже сказала «да». Сигнал четвертый. Она открывает жесты. Когда женщина рядом с мужчиной, которому не доверяет, она закрыта. Руки скрещены, плечи напряжены, позы угловатые, все тело в защите. Но когда рядом появляется мужчина, в котором ей спокойно, все меняется. Она раскрывает тело, поворачивается к тебе корпусом, раскрывает плечи, опускает руки, иногда оголяет шею. Самый уязвимый участок, где бьется пульс. Это не случайность. Это древний язык тела, который говорит «Я тебе доверяю». Она может поправлять волосы, играть украшением, чуть откидывать голову назад, проводить рукой по ключицам. Не для того, чтобы соблазнить, а потому что ей комфортно быть женщиной рядом с тобой. Ее тело перестает быть закрытым, потому что твоя энергия — не угроза. Ты не лезешь, не давишь, не берешь раньше, чем она позволяет. И именно поэтому она позволяет все больше. Женщина не открывает тело из слабости. Она делает это, когда чувствует, рядом мужчина, который не разрушит ее нежность. Она может сидеть ближе, медленно поворачивать к тебе колени, смеяться чуть свободнее. И в этом всем не игра, а доверие. Ты можешь даже не касаться ее, но если ее тело повернуто к тебе, ты уже ближе, чем многие были в словах. Запомни, когда женщина открывает жесты, она не показывает интерес, она показывает готовность быть собой. И это самое прямое приглашение, которое нельзя услышать ушами, но которое чувствует каждый мужчина, у которого внутри тишина, а не спешка. Сигнал пятый. Она перестает бояться тишины. Большинство женщин боятся тишины. Не потому, что она неловкая, а потому, что в ней слишком честно. В тишине нельзя прятаться за словами. Улыбками, смехом, ролью все в порядке. В тишине остается только истина. Женщина, которая не чувствует притяжения, всегда говорит «много», о чем угодно, чтобы не чувствовать между вами пустоты, чтобы не позволить себе увидеть, что ничего не происходит. Но когда рядом появляется мужчина, к которому она тянется, все меняется. Она перестает искать темы, перестает напрягаться, перестает контролировать разговор. Она просто погружается в момент. Ты можешь заметить это не сразу. Сначала пауза между словами, потом мягкий взгляд в сторону, затем тихий вдох. И вдруг ты понимаешь, она не спешит продолжать. Она остановилась. Тишина между вами становится живой. Не неловкой, а наполненной. Как будто воздух стал гуще, а расстояние между телами ближе, чем когда-либо. Это не отсутствие разговора, это присутствие чувств. Женщина говорит тишиной только тогда, когда рядом мужчина, которому доверяет без страха. Она не боится молчать с тобой, не чувствует необходимости быть интересной, не прячет себя за словами, она просто позволяет быть. Это редкое состояние. Ты сидишь рядом и чувствуешь, мир будто выключился, есть только дыхание, тепло кожи и взгляд, в котором уже нет ни игры, ни защиты, только согласие, только ожидание. Женщина перестает бояться тишины, когда чувствует, что рядом мужчина не нуждается в шуме, чтобы быть уверенным. Он не заполняет паузы,
потому что ему и так спокойно. И это спокойствие заразительно. Она ловит его ритм, дышит в такт, смотрит чуть дольше. Мир сужается до двух. И если ты не спешишь, не рушишь этот момент словами, не пытаешься сказать что-то умное, не спасаешь ее от молчания, она чувствует. Ты понимаешь язык, на котором говорят женщины, когда они уже сказали «да». Это тишина, не пауза. Это момент, в котором рождается близость. Женщина, которая молчит рядом с мужчиной, на самом деле говорит все. Она говорит: «Мне спокойно, мне безопасно, я хочу, чтобы ты был ближе». И в этот момент самое сильное, что ты можешь сделать — ничего. Не говорить, не торопиться, просто позволить тишине сделать то, что не умеют делать слова. Запомни, молчание женщины — это не конец разговора. Это его высшая форма. И если она перестала бояться тишины рядом с тобой, значит, ей не нужно говорить, чтобы быть понятым. Женщина никогда не говорит прямо. Не потому что боится, а потому что хочет, чтобы ты почувствовал, а не услышал. Она не скажет «я хочу тебя». Она просто станет ближе, тише, мягче. И если ты внимателен, ты поймешь. 5 сигналов, которые она подает, это не игра. Это ее способ проверить, можно ли тебе доверить свою уязвимость. Она не показывает тело, она открывает энергию. Не говорит о желании, она его излучает. И мужчина, который видит не глазами, а чувствами, понимает без подсказок. Истинная близость начинается не с поцелуя. Она начинается с тишины, в которой никому не неловко. С момента, когда женщина перестает защищаться, а мужчина не спешит воспользоваться этим. Это не про то, чтобы взять. Это про то, чтобы выдержать. Выдержать ее взгляд, ее дыхание, ее доверие. Не торопиться. Не ломать хрупкое. Просто быть. Женщина чувствует, когда мужчина в тишине не теряет себя. Когда его присутствие там спокойное, устойчивое, без нужды, без поспешности. Тогда между ними рождается не просто влечение, а связь. Ты не трогаешь ее, но она уже чувствует, что рядом с тобой можно не играть. Можно не притворяться сильной. Можно просто быть женщиной. И если ты научишься видеть эти сигналы, замечать, слышать, но не рваться, ты станешь тем мужчиной, которому женщина сама открывает дверь. Без слов, без просьб, без игр. Потому что женское «да» — это не всегда звук. Иногда это тишина, в которой ее дыхание уже совпадает с твоим. Ты не берешь, ты приглашаешь быть рядом. И в этом разница между мальчиком, который ищет внимание, и мужчиной, который притягивает душой. Женщина может играть со многими, но доверяет единицам. И если она позволила тебе видеть ее настоящую, не разрушай этот момент поспешностью. Потому что иногда одно неправильное слово громче любого отказа. Слушай не ушами, кожей, не глазами, дыханием, не логикой, интуицией. Тогда ты поймешь, все, что ты ищешь, уже рядом. Просто не говори, почувствуй. Подпишись, если ты мужчина, который хочет понимать женщин не на уровне фраз, а на уровне вибраций, жестов, молчания. Поставь лайк, если знаешь. Самое сильное прикосновение — это когда ты еще не дотронулся. И напиши в комментариях, что для тебя сильнее, слово «да» или пауза, в которой все уже сказано. Потому что зрелая близость начинается не с движения, а с состояния. С момента, где между мужчиной и женщиной остается только дыхание, тишина и понимание. Оба чувствуют одно и то же.